Ну звиняйте, моє, що не убрано, ну холостяку. Приїде все жена через 2 дня, дасть, так сказати, втик та все поубирає, все буде Короче, красиво. все по-простому. Привет, друзья, поздороваемся. Привет, привет, подписчики Сергея. Опять снова я. Друзья, в гостях у Андрея мы находимся, у моего подписчика. Вы помните, в том году мы делали с ним ролик, рыбалку. Ты не смотрел, кстати? Советую посмотреть. Я оставлю ссылочку. Ребята, посмотрите, мы ловили кефаль с Андреем. Шикарно, в 5 утра вставали. Это была рыбалка незабываемая. Это просто жесть была. И вот он приехал повторно к нам в Лазурно. Ну, он отдыхает, конечно, цивилизованно. Все за собой убирает, все чистит. Даже, ребята, скажу, что и стекла собирает тут. Заметьте, не я это сказал. Ну, я просто знаю по прошлому году. Ну, не, мы убираем, стараемся. Дай Бог чтоб побольше красота. всех таких у нас отдыхающих, которые берегут природы. Я всегда в своих роликах говорю, что, друзья, забирайте за собой мусор, потому что, ну, вы привезли свой мусор и вы забирайте. Тут пакет ничего не стоит, мусорный, а взяли Да. Да. есть баки, где можно Друзья, выкинуть. с нами находится Макс, местный житель. Приглашаем на отдых в Лазурно. Сезон уже у нас начался потихонечку. уже Потихонечку раскручиваемся. звоночки есть уже, люди едут. Ну, погода поменялась, погода позволяет Вот приехать буквально уже. сегодня немножко чуть-чуть посвежело, но была духота. Вот ты правда сказал, страшная. посвежело, так хорошо Посвежело, стало. да. Эти... Вчера, сегодня вообще отдыхаешь спокойно. То ж в обед нельзя было, немає куди сховатися. Ну была духота просто страшная. Ну, вот такая Днепр возьми. Днепр вчера вообще смыло. Воды по колено. Дождь был. Ну, дождь, град, гроза, деревья падали. 50 Вы деревьев, знаете, по-моему, честно упало по говоря, я Днепру. вообще новости не смотрю. Вот это я даже не хочу смотреть из-за слова коронавирус. Мне уже да. просто уже вот тут рыгать хочется, ну честное слово, уже затошнило просто. Ребята, у нас тут ничего такого. Я нет. здесь уже больше 7 дней, я его не нашел. Думайте сами. Ну, учитывая то, что мы здесь всю зиму и всю весну, и мы его не нашли, и не Кто-то знаем. слышал, что кто-то заболел. Ну такой, по-моему, Да, большинство людей звонят, с людьми общаешься, и большинство говорит, не знаю фактов, не знаю, что Ну, кто-то родич заболел. какой-нибудь Не-не-не, там. не знакомый Нету. никто. только по телевизору Папа. болеет. А когда мы едем на море? Сейчас поедем. Сейчас поедем сюда. Макс, твои впечатления именно за начало курортного сезона, как ты думаешь? Сезон немножко сдвинулся из-за всей этой вот белиберды. Продлится до сентября, и там, может быть, захватит какие-то первые числа сентября, потому что ну, люди хотят отдыхать. Кто-то, кто сидел так жестко на карантине, кто не смог заработать денег в этот период, ну, немножко перенесут. Другой вопрос, что нам, как людям, которые принимают отдыхающих, да, гостей, ну, это ко всем, наверное, относится, кто работает в сфере туризма, нельзя поднимать цены, потому что сейчас все будут задирать эти цены, люди не едут в Турцию, люди не едут в Египет, и цены взлетят. Нет, так не должно быть, мы так не должны Ну, я делать. тоже так Тогда мы считаю. заработаем, тогда люди к нам поедут, и все будет хорошо. Ну, я тоже так. У нас, я даже еще опустил там цену на десяточку. Ну, мы по так же, сравнению с прошлым примерно годом. прошлый год вот держим вот так, плюс-минус. Да. Для тех, кто к нам постоянно приезжает, то мы вообще сладкие цены ставим. То есть там А как у тебя называется твое? гостевой дом Настасина. Настасина. Настасина, друзья. Заходите, я оставлю ссылочку в описании на Макса Гостевой дом. гостевой дом. А желающие экстрима ко мне? Желающих экстрим. Ну, вы знаете, в этом году штормило, и море вроде бы теплое, все хорошо, но мы же хотели снять подводную съемку. Андрюха приехал, привез, купил подводное ружье, вот. Купил фонарик подводный. У меня же подводная камера есть, и мы собирались снять подводное фото, но все время постоянно мутная вода, и не удается снять. Мне задавали в комментарии, когда будут съемки с Андреем, кстати. Да ладно. Да. Аксинья Белая, привет. Да-да-да, помню. Я говорю, будем снимать, только очистится вода, мы сразу снимем. На мидиях, на столбах, на старой Да, на пристани. столбы поныряем на вот тот, что не срезали. Помнишь, в прошлом году ты ролик делал? Да, трошки дальше там, где... Старая пристань, только в центре. Там у нас, Ничего, пройдемся, поныряем. И еще, если получится, сделаем ночную съемку подводную. Андрюха мечтает поймать ската ночью. Ночную подводную съемку. Нужна чистая вода. Вот Да, не будет удача. чистая вода.
А вообще для рыбаков в этом году вообще красота. Ну, расскажи впечатление. Ты ж увидел ролик мой, как я ставритку таскаю. Ребята, когда я видел этот ролик, все. На работе все казали, да едь уже, бо ты нас уже всех достал этим всем. Едь уже, как. Коли захочешь, тогда возвращайся, только едь отсюда. Все ждут ставритки, наверное, просто на работе. М? Все ждут ставритки. А ребята уже повезли. Уже ну, мешок, И вон сушится. мешок еще уже будут сушить, увезли да. сушеный. Сушим помаленьку, да, привезем без вопросов, ставридочки. Но Ну, рыбу честно вам сказать, без вопросов. Вот отдыхаешь, встал, опа, кушать захотел. Удочку взял, вышел, 20 минут, тебе уже 5-10 ставридок есть, себе поджарил, свежачок хватит. Нормально, отдыхаем дальше. Одна проблема, за хлебом ходить. Все. Больше никаких проблем. мечтаю так отдохнуть хоть на пару дней. Ну, где-то. когда-нибудь мы закончим сезон, в октябре Да. поедем отдыхать тоже. Вот. Так Так что что обязательно. для рыбаков в этом году вообще это рай. Ну рыбы, да, в этом году. Ну, кстати, ставрид в этом году только идет. Прошлый год Да, не было прошлый и ее. позапрошлый не было, поза. Поза, да, Да, вот было. щось таке было. Вот то пошла она, потом 2 года не было, Да, и вот и щас опять опять она пошла, подошла, да. да. Так что очень интересно. Так, ну, все. Будем ждать чистое море. И Да, мы обязательно снимем, если Дуже только постараемся. чистая вода будет. Я вот попробовал, ролик сделал небольшой, ну, вода мутноватая. Ну, она, понимаешь как, она вот на метре она нормальная, на 1,5 еще, вроде бы как бы видно. Но когда ты плывешь на глубине 5-6 метров и не видишь дна, и каждый раз ныряешь из полводы, только начинаешь видеть дно, во-первых, рыба тебя видит раньше, она уходит. Ну и не каждый нырок Но результативный. ночью самое эффективное, конечно. А ночью, конечно, дуже хочу, но вот именно мне вот интересно ночью понырять, это... Так, расскажи, как ты руками бычков ловишь. Ну, бычков ловить руками как хорошо. Хорошо, когда есть на дне какие-то укрытия. Камни, растения. Ну, тут здесь камней очень редко, что можно найти. Тут в Я основном... знаю, местные, ну, Трубы. пацаны местные раскидывали, да, трубы, там куски Так вот, шифера. Ребята, в да, этом да, да. году куча труб. Во, Смотрите, давай, я вот. покажу. Да, Ребят, Возьми в руки просто. специально привезли. Вот. Вот, куча труб мы ставили, все. Но, экологически да, чистые. но не срослось. Здесь это не сработало. Может быть, на песку на море это бы срабатывало. Знаешь, В подготовка. заливе это не сработало. Здесь рыбы нет. Ты Здесь представляешь, рыбы нет. Рыба Кто здесь есть и говорит? большая. Директор катка. Рыба здесь есть, и тут вечером такие лобани скидаются, что... Да ты что. Но взять их никак. А тут лобани, тут Да. вообще, я тебе говорю, тут... Ну, этот год, кстати, и кефали много, говорят, идет. Не хоче брати. Не Ну, хоче це поки надо, брати. надо Щас не можу знайти можливості пристосуватися, які поймає. Угу. Уже так думаю. Надо думаю. будет обязательно с тобой сходить просто на море. Значит, один рассказывал, что у него на 300 грамм под берегом ушла. Свидетели были, подтвердили. Є, мені теж розказували, навіть мені сказали одне місто, розказував, що мужики ловили вчора вечором. От. І кажуть, що один чоловік, як почав кефаль, він переходить пролів, проходить по острову метрів 100-150 і там. Так, секреты не выдаем. Там вже поздно. Так он же сказал, в какую сторону. Да. Ні, іменно так, приходить іменно там. І як крупна, гарна така кефаль йшла. Ми то з тобою у нас. А то кажуть, ну, опять-таки, это информация. Так, друзья, я сейчас вам покажу дислокацию, где это находится. Сейчас вот покажу палатка. Далі! Так, знаменитая машина. Кто увидит Пантеру на Таврии, это Андрюха. Так, народ купается. Да, купается. Лебеди. Рыбаки. Уже стоят палатки. Так, а ну покажи свой костюмчик. Сейчас вывернем, а то постирал как раз. Я знал. Честно говоря, ни разу не одевал. Но хочу так поплавать. А, так у него плот, такой, да. Хороший, да. А ты его с водой одеваешь? Не. Он так Штани одевается? аккуратно, я аккуратно. Это сухой, да? Він мені нормально підходить, да. Не, ну если надо, мильна вода есть, то курточку без мильной воды, конечно, не оденешь. Ага. А штаны можно. Как Скорпена. Да. Понятно. Вот. Так, все, друзья, едем мы на Носочки. море. Носочки. И можно целую ночь болтаться и хоть бы хны. Все, до следующих видео. Все, Андрюша, пока. Пока-пока. Вода настолько теплая, что маленькие дети купаются. А это вот на Лимане. На Лимане всегда вода теплее.
на 5-7 до 10 градусов вода теплее. Вот так, вода настолько прозрачная, что вот оно видно дно. Маленькие дети, вот маленьким детям можно купаться. Рыбацкий причал. А вот там уже морька, вот там морька. Вон какие-то там птицы-лебеди гнездятся. Наши знаменитые ветряки. Вот они, ветрячки наши.